с помощью техники я дам вам послушать одну пленку. Но сначала скажите, вы знаете артиста Олега Даля? Конечно. Он из театра «Современника». У нас одно время выступал в театре имени Ленинского комсомола. Вот именно. А нашим слушателям он знаком, как вы думаете? Бесспорно. Особенно как киноактер. Он прекрасный шут. Да, в «Короле Лире». А вам не кажется, что шут сродни сказочнику? Так, пожалуй. Кстати, Даль не раз снимался в фильмах-сказках. Я, например, хорошо помню «Тень» Шварца, где он и тень, и ученый. А я старую-старую сказку и его в роли солдата. Видимо, Олег Даль питает особую слабость к сказке. Но это мы сейчас у него самого узнаем. Для меня сказка – это не то, что много, это, пожалуй, все. Потому что сказка – мать любого литературного произведения, так я считаю. Поэтому сказка, она адресована не только к маленьким, но и к взрослым, да вообще ко всем нормальным, веселым, умным, мудрым, грустным, симпатичным людям. Значит, я вот не помню, чья сказка, например, но я всегда ее вспоминаю, потому что в ней заложен колоссальный намек на то, как надо жить и для чего надо жить. Суть там заключается в том, что вот в буфете жили 6 чашек и чайник. И чайник, когда вот все засыпали, люди, чайник после 12 часов ночи там хвастался перед чашками, что вот он, мол, какой красивый. И вот у них есть ушко, а у него не только ушко, но и носик. И вообще он самый главный и так далее. А вот однажды утром рука разливала чай и уронила чайник. Чайник упал, и носик отбился. И чайник уже после 12 часов ночи не мог хвастать перед чашками ничем, потому что он остался, если можно образно сказать, с носом, но без носика. И его, значит, выбросили в мусорную кучу. Шел дождь, шел снег, ему было грустно, одиноко, не перед кем было хвастать ничем. Он старел, дряхлел и был никому не нужен, был сиротлив. Но вот однажды его взяла какая-то старческая рука в морщинах, взяла, отнесла к себе домой, какая-то убогая каморка, набила землей. Чайник возмутился, потому что он не привык к такому обращению с собой, как-то землей. Из него пили чай в чистом доме, прекрасном доме, а тут вдруг взяли и набили землей, и положили туда зернышко. И однажды, когда взошло солнце, было раннее утро, была прекрасная весна, оттуда появился стебелек рос, и потом расцвела роза, прекрасная роза. И вот тогда чайник понял, для чего он существует на этой земле. Вот и все. Значит, смысл этой сказки очень понятен и очень ясен. И он очень, смысл вечен. Для чего-то человеку надо жить. Видимо, для того, чтобы из тебя что-то родилось прекрасное, чтобы ты способствовал этому. Я очень люблю сказки, потому что они открывают колоссальные возможности и для артиста, да и для всех. Я, например, у меня в театре «Современник» была возможность быть режиссером, и я вместе с Волчок ставил сказку «Принцесса и дровосек». Начал свою жизнь в театре с того, что я играл почти всех гномов, по-моему, я переиграл в спектакле «Белоснежка и 7 гномов». И мы туда вкладывали все свое прекрасное, потому что приходили дети. Это громадное счастье увидеть их глаза в этот момент, потому что очень жалко, что постепенно взрослеешь, и это необратимый процесс. И только через сказку можешь вернуться к тому, что было в детстве. Вот у нас была большая семья, и масса братьев, сестер. У нас был сундук в прихожей. Мы там всегда сказки рассказывали. Знаете, почему я это рассказываю? Потому что, видимо, это приучило нас быть хорошими людьми. Я не хочу никого заставлять читать сказки, потому что, поскольку вам 15-16 лет,
хоккей, ракеты космические, другие скорости, другая информация, другая манера мыслить конкретнее, мыслить быстрее. И вроде бы вам кажется, что, читая Андерсона, вы уже с первой страницы все понимаете. Но, может быть, дело в том, ведь сказки Андерсона, они многослойны. И я уверен, что если вы попытаетесь, конечно, в том настроении, в каком вы находитесь, именно это настроение принести в сказку, то вы откроете тот слой, который вам сейчас необходим. Ну, поскольку мне 32 года, то я имею право вам посоветовать, вам, 15-летним. Поверьте мне, я не хочу вас заставить насильно читать сказки. Но, по-моему, сказка – это прекрасно. Сказка должна быть в человеке, тогда он может замечательно все видеть. Снег, солнце, улицу, людей, жизнь всю. Читайте сказки.